Итак, Владимир Джу, как у вас впечатление от ярмарка, от мастер-класса в целом? По сравнению с прошлого года я наблюдаю, что интерес растет к институциональному развитию, и я тоже наблюдаю, что это лучше организовано, или ваши навыки. Организация такого рода мероприятий тоже раздет. Я соглашусь с Джо, что касается ярмарки в целом, в сравнении с прошлым годом гораздо живее, гораздо. Я тут прям сразу влился в какую-то бурную такую жизнь, связанную и с организационным развитием. И просто как люди сегодня общаются друг с другом, это классно. Что касается мастер-класса. Это было неожиданно с точки зрения количества желающих которые хотели туда попасть и они таки туда попали вот. поэтому при ожидаемых не знаю, по замыслу было наверное не больше 20 или как-то так но я подсчитал что было более 40 и закрывали сдерживать это конечно да вызов но и это в свою очередь мне кажется достойная оценка и замысла ярмарки профессионализма Джо и интерес о тем. Mm. А вот э, просто эта тема э, довольно новая, ну развивающаяся вот в Украине как реагировали участники? Ну как по вашему, как это было? Что, это их огорошило Это было что-то, что, -то, что -то понятное им? Ну, э, я ощущаю, что как бы люди это очень хорошо воспринимали. И э, концепция, которую мы с ними там обсуждали, она вызывает большой интерес у мире. То есть э, это ни в коем случае э, мимо цели или зря сказали мы, поделились с ними э, этому. И для, что для меня очень интересно, что, конечно, у людей есть э, опыт, они видят признаки интерактивной организации уже у себя сегодня. И я ощущаю, что мы дали им просто концепцию, куда этот опыт можно засунуть, и как бы, чтобы получить хороший да, ну, Я увидел, да, я увидел, может быть, такое противоречие между реальностью и желаемым. Да? Очень хвалю общественные организации за то, что они по сути своей всегда более открыты, более прогрессивны, более новы или инновационны, как хотите. Вот. И в этом смысле то, что там происходило, вот видно, что в душе они уже на уровне интерактивной организации, хотя нет никаких внешних условий и даже сама система mm -hmm. вот политическая государственная да, она mm -hmm. ведь далеко не интерактивна. и и управленческие инструменты еще да. Из, да. Того, из той проактивной организации можно сказать да? Да. они хотят управлять те процессы интерактивные с инструментами которые еще не завестимы прошлого. Да. Да, поэтому я очень надеюсь на то, что этот мастер-класс даст им достаточно вдохновения, чтобы не просто начать движение к образу интерактивной организации, а чтобы этот образ у них четко нарисовался и они уже стали в нем жить, чтобы они уже сегодня были интерактивной организацией, а они создавали условия для движения к ней. у нас тут на фоне Ливадийский дворец, в котором будет проходить Крымская весна развития. Можно вот пару слов, что вы знаете об этом, что вы ожидаете, возможно, от этого мероприятия? Или еще рано об этом говорить? Ну, мне пригласили туда, конечно, и э, я слышал, что ожидается от меня, что я буду фасилитатором выступить там. Как фасилитатор я, конечно, не имею никакого ожидания по поводу э, результатов данного процесса, а я сконцентрирую на того, чтобы создать хороший процесс. И туда и входит, что э, я уже с некоторыми людьми говорил э, из других европейских стран, и забытие вызывает определенный интерес, скажем так. Да? И что входит в мою задачу, это обеспечить разнообразность участников. Э, я думаю, что я буду продолжать рассказать об этом забытии и пригласить еще другие коллеги туда. А кто-то уже согласился? Да. Михаил Панвиц уже подтвердил свое участие, и э, Джерардо де Люценберг из Италии, из Милана, он тоже уже практически записался сюда. Здорово, спасибо. Чтобы вот на, на последнее слово, чтобы вы пожелали участникам этого ярмарка и вообще гражданскому обществу Украины в целом? Желаю, конечно, всего доброго и использовать ресурсы, которые они здесь получили, в лучшем образом для того, чтобы они создали хорошее гражданское общество в Украине. А я хочу в первую очередь выразить свое восхищение гуртом, как организатором этого мероприятия. Мероприятие трудное, но доставляет, по-моему, удовольствие и удовлетворяет профессиональный интерес. А в целом сектору я хотел бы пожелать такого хорошего профессионализма, чтобы это было не просто любительство, а уже если что-то делаешь, то делаешь это классно. И думаю, что все, что в этом произошло за сегодня, это хорошая база для того, чтобы такими и быть. Спасибо. Спасибо.